Очень много свайга, 2023. 6-8 Тамбов. Искренне базарю. Да я осип на микрофоне с 15 лет, Катя. Я заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Не могу ебланить в барах, я сегодня на домашнем. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старшим. 6-8 это улица опасная. Это улица опасная, как никакая другая. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Кент отправился в рай из запаленного Файзера. Я сделаю им вайб, битмейкер, можешь не класть рай. Базарить за джойнты, но он дует в аппарате. Я ночевал в подвале студии, как на 5-метровой хате. Да, кстати, я теперь хаваю, но не забываю голод. Каждый братишка со мной, он ровный по типу пола. Не забьешь своим релизом, короче, там нету гола. Помню хуевое время, мы жили типа Ангола. Да, я сильно вырос, бра, мне надоел Макдональдс. Сделал этих денег и потратил на уколы. Пусть дяди из лейблов знают, что я оставил все здоровье там. Дропаю дерьмо и знаю, улицы запомнят. Отрываюсь в 6 утра, не помню, когда был спокойным. Игры рэперов и долбоебов, мне похуй. Моя мама меня саппортит. Да я осип на микрофоне с 15 лет, Катя. Я заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Я не могу ебланить в барах, я сегодня на домашнем. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старшим. 6-8 это улица опасная. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Я не приеду домой, хоть и обещался. Да я осип на микрофоне с 15 лет, Катя. Я заработал себе денег, но мне почему-то страшно. Не могу ебланить в барах, я сегодня на домашнем. Ты в себе не разобрался, кому ты можешь быть старшим. 6-8 это улица опасная. 6-8 это улица опасная. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Сегодня я не приеду домой, хоть и обещался. Очень много свайга, 2023. Даже если тебе страшно, эй.